Ну что ж, давайте разойдемся настолько широко, насколько позволяет наш круг, чтобы всем желаниям хватило места в этом круге. Ну что, и сейчас на счет 3 мы все вместе кричим трикратное «Ура!». Раз, два, три! Ребят, спасибо вам большое за эту смену. Мы вас всех очень сильно любим. И по этому поводу сейчас, после праздника, в клубе будет большой вожатский прощальный концерт второй смены. А после этого прощальная дискотека. Ваши аплодисменты друг другу. Спасибо вам за смену. Это было очень здорово, честно. Спасибо вам. Костер горит. Желание загадано. Кто знает слова, можно подпевать.